О рабы Аллаха! О дети Адама! Поистине, мы свидетельствуем своими глазами и своим разумом, своими сердцами и своими душами, как меняется этот мир. Упадок, который этот мир нам показывает, отсутствие прогресса. Мы видим, как богатые впадают в бедность. Мы видим, как стабильность превращается в хаос. Мы видим, как счастье сменяется депрессией. Мы видим спад. Мы сталкиваемся с потерей работы. Мы видим печаль. Мы видим нестабильность. Никто не знает, что готовит нам день грядущий. Что происходит с этим миром? Что это за мир, где счастье сменяется депрессией, где экономическая стабильность сменяется упадком? Мы стали свидетелями, как люди теряют свое богатство, даже не тратя своего имущества. Их деньги лежат в банке, а валюта падает в цене и обесценивается. Они теряют свое финансовое положение, теряют материальное благополучие, даже не тратя своего имущества. Что происходит с этим миром? Где тот мир, о котором мы читаем, каким он был во времена пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям? Мир, который осветился светом после того, как был ввергнут в мрак. Где этот мир, о рабы Аллаха и дети Адама? Поистине, этот мир изменился. Когда же снизойдет помощь Аллаха? Когда Аллах ниспошлет победу? Аллах сотворил нас не для покупки красивых домов и строить прекрасные дворцы, и ездить на модных автомобилях, ездить на чудесный халяль-отдых в конце года с женой и маленькими детьми. Вы спросите, а что это харам? Нет, я не говорю, что это харам. Но разве это является нашей целью? Я смотрю на деяния, которые исходят от нас. Посмотрите на свои деяния, просто взгляните на них. Брат мой, позволь мне сказать тебе холодную и тяжелую правду. Состояние этой уммы зависит от тебя. Давным-давно Джафар ибн Абу Талиб, да будет доволен им Аллах, он предстал перед королем, который являлся христианским королем, не мусульманский король, и этот король попросил его доказать истинность своей позиции мусульман и позиции пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям, на фоне той пропаганды, с которой пришли курайшиты. И Джафар стоял с достоинством, честью и непоколебимо. И он произнес слова, которые поистине записываются золотыми чернилами. Он обратился к Наджаши и сказал, что мы были людьми, поклонявшимися идолам. Мы были людьми, никогда не уважавшими родственные узы. Мы никогда не заботились о правах наших соседей. Мы унижали людей за счет своего имущества и денег. У нас была унизительная речь. Деяния наши были унизительными. У нас не было хороших манер. Потом же явился пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям. Он пришел к нам с тем, что научил нас поклоняться одному лишь Аллаху. Он научил нас уважать права наших соседей, уважать и соблюдать права при заключении торговых сделок, заботиться о слабом и поддерживать угнетенных. Он научил нас благонравию в речи и в действиях. Это и есть мы. Это презентация сути ислама, адресованная Наджаши. По сути, Джафар ибн Абу Талиб говорил, мы были жалкими людьми из-за того, что погрязли в грехах. Теперь же мы стали людьми спасенными благодаря благодеяниям и оставлению греха. О рабы Аллаха, это наши грехи. Именно наши грехи являются причиной тех трудностей, с которыми сегодня сталкивается наша община. Мы взаимозависимы. Это умма как одно тело. Никогда не думай, что отсутствие у тебя благочестия отразится лишь только на тебе. Да, это отразится на тебе очень сильно, особенно в загробном мире. Но с точки зрения общины, да будет тебе известно, что грехи, совершаемые в твоем доме, грехи в твоем бизнесе, грехи между друг другом, являются причиной глубокого ослабления общины пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям. То, что происходит в Сирии, это из-за наших грехов. То, что происходит в Палестине, тоже из-за наших грехов. То, что происходит в Ливии и Бирме, и в любом другом месте на земле, угнетение, с которым сталкивается наша умма, это все из-за наших грехов. И пока мы не опомнимся и не осознаем, что именно мы сами же и ответственны, пока мы не примем это и не объявим об этом, изменений не будет, о рабы Аллаха. Аллах Свято на Велик говорит в своей книге: «Тот, кто следует моему наставлению,
Он никогда не собьется с пути, и никогда он не будет опечален. Он никогда не увидит сбившимися своих братьев, и не увидит он их опечалившимися. Он никогда не увидит опечаленного мусульманского ребенка. Он никогда не увидит опечаленного брата-мусульманина. Он никогда не увидит опечаленную сестру-мусульманку. Но если вы пойдете против Корана и Сунны, если вы войдете в царство грехов, если вы сделаете грехи образом своей жизни, тогда для тебя и для твоих людей, твоих ситуаций и обстоятельств, потому что когда люди вовлечены в грехи совместно, то это и будет совместная ситуация, которую они навлекут на себя. Так вот, для такого человека и всех, кто следует за ним, будет депрессивная жизнь, сжатая жизнь, печальная жизнь, трудная жизнь, подавленная жизнь, жизнь в депрессии, жизнь с бедными лидерами. Вот что случится, так как слова Аллаха Свят Он и Велик являются универсальным законом. Аллах говорит нам, что Он может сделать абсолютно все для нас, но Он говорит, что не сделает, пока мы сами не изменимся. Аллах не поменяет твое положение, и дело не в том, что Он не может. Он обещал, что не сделает, пока вы сами не изменитесь. И на этом не все, так как Аллах говорит: «И мы воскресим такого человека слепым в день воскрешения». Тогда этот человек обратится к Аллаху и скажет: «О мой Господь, почему я слепой? Почему Ты воскресил меня слепым? Это ведь день воскрешения. Ведь в земной жизни я был зрячим. Почему же сегодня я слеп, о Аллах? О мой Господь, что же случилось? Это какая-то ошибка?» Тогда Аллах, отвечая своему рабу, скажет: «Для тебя был ниспослан Коран. К тебе явился пророк, шейх приходил к тебе, учитель приходил к тебе, проповеди доходили до тебя, видео с Ютуба доходило до тебя, лекции с конференций доходили до тебя. Но ты решил слышать и не внимать, решил просто забыть. И так же, как ты решил забыть, сегодня забыли и о тебе. Нет силы и могущества, кроме как у Аллаха». Каково будет наше положение, у рабы Аллаха? В каком положении мы окажемся? Нет деяний, которыми бы поделились в день воскрешения. Где мы окажемся? Это положение жалких людей. Каждый из нас рождается, является хорошим мусульманином, молится по мере возможности, читает салават, приобретает качественное образование. Потом начинает хорошо зарабатывать, затем покупает дом, а потом, если есть возможность, совершает хадж, отправляет своих детей в школу изучения Корана, а жена носит прекрасный наряд. И он думает, что он идеальный мусульманин. Также по мере возможности дает милостыню в Сирию и Палестину, то есть выполняет свою часть. Это не изменит умму. И это не изменит даже тебя. Положение этой общины не поменяется, пока каждый из нас не придет к пониманию того, что ответственность за эту общину на моих плечах. Именно я, не мой отец, не мой шейх, не ученые и не лидеры арабских стран, а именно я. Это моя ответственность. Происходящее в мире является прямым следствием моих деяний. Это все мои деяния, и Аллах не окажет содействия. Я говорю вам, Аллах не поможет. Он не ниспошлет свою помощь, пока каждый из нас не изменит свой путь и не сделает Аллаха и его пророка, алейхиссаляту вассалям, самым важным в своей жизни. Пока мы не начнем стремиться к вечной жизни так же, как мы стремимся к мирской жизни. Не обманитесь. Уделяйте хотя бы 10% своей религии, как вы уделяете мирской жизни. Тогда понаблюдайте, и вы увидите, что произойдет с этой общиной. Братья мои, когда мы смотрим на сподвижников, этих людей, которых мы любим, клянусь Аллахом, это преступление, говорю вам, это просто преступление, что этот мир не знает о них. Это несправедливость, угнетение и унижение. Мусульмане не знают своих предков. А вы удивляетесь, почему Аллах даровал им все? Потому что они отдали все. Не что-то, а все. Когда дело касалось повелений пророка, алейхиссаляту вассалям, то ничто не могло им помешать. Они жаждали. Сегодня все иначе. «О, брат, я занят». «Брат, а почему ты так занят?» «Ну ты пойми, у меня жена, дети, у меня есть бизнес. Я бы очень хотел помочь. Честное слово, помог бы, но, брат, я занят, я просто поглощен». И мы ждем изменений. Мы ждем изменений. Поэтому мы и есть те, кто мы есть. С другой стороны, Аллах говорит нам о том, что кто совершает благодеяние из мужчин и женщин и верует в Аллаха, они есть уверовавшие. Затем мы возродим их положение и их жизнь. Мы даруем им прекрасную, спокойную жизнь. Жизнь, полную изобилия, без бедности. Счастливую жизнь без уныния. Жизнь, полную справедливости, без угнетения.
Поэтому посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал нам о времени, когда у человека будет один фрукт, и он будет кормить его и сохранять сытым целыми днями. Когда это будет? Когда явится пророк Иса, алейхиссалям, и Даджал будет убит, и земля наполнится благочестием. А когда земля наполнится благочестием, Аллах ниспошлет свою милость на людей этого мира. Только лишь наши грехи и только наши благодеяния способствуют изменению нашей жизни. У каждого из нас имеется индивидуальная роль. Мы должны исправиться. Если мы исправимся у себя дома и будем стараться исправлять соседский дом, тогда по воле Всевышнего будут в благоденствии уже 2 дома. И это будет распространяться, пока не усовершенствуется само соседство. А когда исправится соседство, возможно, улучшится вся окрестность. А когда улучшится вся окрестность, возможно, улучшится вся округа. А когда улучшится вся округа, возможно, улучшение будет во всем городе. А потом и другие города, пока не улучшится вся страна. И так улучшение наступит на всем континенте. Это наша обязанность, о рабы Аллаха. О рабы Аллаха и дети Адама. Как нам остановить упадок? Мы остановим упадок посредством покаяния. О тот, кто уверовал, вернись к Аллаху и проси прощения за свои грехи искренним покаянием. Это первый шаг, о рабы Аллаха, чтобы избавиться от печали, исходящей от шайтана, которую он приносит нам. Целью шайтана является сделать уверовавших печальными. Он желает, чтобы мы утратили надежду, чтобы мы думали, что уже слишком стары, что для нас нет пути в рай, что можем умереть в любую минуту, что нам, возможно, 35 или 45, или, может быть, нам 65 или 85, и время прошло, и более нет никакой надежды, что мы не можем уравновесить весы деяний, что мы потратили слишком много времени в грехах и тем самым портя общину пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям, и что у нас нет надежды. Избавьтесь от этих мыслей. Отгоните подобные мысли. Это первый шаг, о рабы Аллаха. Он прощающий, и Он снисходительный. Он принимающий покаяние, и Он милостивый. И Он милосердный, и Он добродетельный. И Он всепрощающий, свят Он и велик. И для того, кто грешил десятилетиями и никогда не обращался к Аллаху, и внезапно почувствовал, что скоро умрет, и чувствует, что у него нет выбора, что 2 или 3 недели его жизни ничего не значит в сравнении с 10-летними грехами, Аллах говорит тебе: не волнуйся, так как Он избрал для себя такое имя, как Аль-Гафур. То есть Аллах говорит нам: мое дело простить вас. Если вы желаете быть прощенными, то для вас существует только одна дверь, через которую вы можете пройти. И эта дверь – Аль-Гафур. Так что даже если ваших грехов немеренное количество, вы просто войдите в эту дверь прощения. А это уже мое дело простить вас, говорит Всевышний. Ваше дело войти в эту дверь, мое же дело простить вас. Вот так говорит Аллах, свят Он и велик. И Аллах даже со своей милостью, Он Ар-Рахман, всемилостивый. Милость, распространяющаяся на животных, не мусульман и мусульман. И далее Аллах говорит: «Я Ар-Рахим», особенно милосердный, что значит особая милость для тех, кто признает мою единственность и принимает пророчество Мухаммада. Поймите, о рабы Аллаха, что из имен Аллаха Аль-Афу значит стирающий, вычеркивающий. То есть Аллах говорит нам: когда я прощаю вас, то делаю это таким образом, что даже земля, на которой вы совершили свой грех, забудет об этом. И ангелы, которые записали этот грех, забудут о нем. И чернила, которые записали твои грехи, забудут о них. И когда ты встретишь Аллаха в день суда, то будешь таким, словно никогда не совершал грех. Это есть совершенство прощения Аллаха, свят Он и велик. Аллах сказал в хадис Аль-Кудси: «О сын Адама, ты грешишь днем и грешишь ночью, ты совершаешь эти ошибки, но только лишь Аллах прощает тебя. Вернись к Аллаху, и Он простит тебя». Это Аллах, который говорит: «О сын Адама, если ты грешишь, грешишь и грешишь, настолько, что даже если твои грехи заполняют всю поверхность среды, в которой ты живешь, даже если твои грехи достигнут небес, настолько ты был грешен. Но если ты искренне попросишь прощения за то, что сделал, искренне возненавидишь свое прошлое, искренне устремишься к Аллаху и к Его раю, обратишься к Аллаху и от всего сердца попросишь о прощении, Аллах свят Он и велик говорит: просите прощения у меня и считайте себя прощенными. Нет Бога, кроме Аллаха. И не сдавайтесь и не сомневайтесь, что если я умру, то, может быть, Аллах простит меня, а может, Он не простит меня. Нет. Аллах говорит: я говорю вам, просите искренне и считайте, что прощены. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал:
Пусть никто из вас не умирает, кроме как имея благую надежду на Аллаха, что Он простит вас, что Он примет ваши деяния. Именно так и должен умирать мусульманин. Мусульманин – это тот, кто посредством своей смерти учит других жить, а посредством своей жизни он учит других, как умирать. Когда он живет, он привязан к Аллаху. Когда оступается, то обращается к Аллаху. А когда же он умирает, то уходит, имея хорошую надежду на всемилостивого и милосердного, свят он и велик. Аллахи, вабилляхи, ваталлахи, рай не был сотворен, кроме как для тебя, о раб Аллаха. Только для тебя. Это дар Всевышнего для человека, говорящего: нет Бога, кроме Аллаха, и Мухаммад, посланник Аллаха. Это подарок, дарованный нам Аллахом, взобраться на подиум совершенства посредством одобряемого и сохранением себя от запретного и растрачиванием времени, потому что хватит значит хватит, о рабы Аллаха. Хватит значит хватит. Аллах говорит: разве не пришло время, о раб Аллаха? Разве не пришло время, о сын Адама? Разве не пришло время для ваших сердец почувствовать покорность Аллаху, плакать из любви к Аллаху, иметь надежду на Аллаха, желать быть послушным Аллаху? Разве не пришло время для тебя измениться, благодаря Корану, ниспосланному для тебя? И далее Аллах говорит: не будьте как люди Писания, которые были до вас. У них был успех, но они выбрали мирскую жизнь. Они выбрали временную жизнь вместо вечной. Они стали жертвами времени. Они подумали, что не умрут, и из-за этого сделали своим раем этот мир. Они погрязли в грехах. Их сердца стали жестокими и начали изливать грехи. Твердый камень лучше, чем твердое сердце.